Ленинский проспект получает свой респект, но не за то, что есть, а за то, что раньше было. И если вы смотрите это видео, то вам стало интересно, как звучит стук из моторного отсека двигателя. Ну вот на примере такого автомобиля GMC Jimmy. Здесь стоит 6-цилиндровый движок, 4,3 литра объема, моновпрыск, если не ошибаюсь, да. И после замены приводного ремня, буквально, может быть, через несколько дней, я услышал очень неприятную вещь, когда стал заводить двигатель, сразу после запуска. Звук такой вот ден-ден-ден-ден-ден пропал. Ден-ден-ден-ден-ден. То есть не постоянный какой-то цокающий, а какой-то с периодичностью. Кого-то ден-ден-ден-ден-ден-ден. Тихо. Ден-ден-ден-ден-ден-ден. Тихо. Звук откуда-то вот отсюда вот. Я определить точно не могу. Локализовать это все. Может такое быть, что это стучат гидрокомпенсаторы вот таким образом на холодном двигателе. Хотя масло, в принципе, я залил свежее недавно, буквально оно еще одного бака еще бензина не проехало. Не прокрутился двигатель еще. Еще 70 литров даже он не прокрутил. Вот, то есть масло свежее, недавнее. Уровень масла нормальный, обороты холостого хода тоже держатся нормально. Сейчас вот только что я завел, слышно. Буквально вот прошла, может, минута полторы-две. Чуть потише стало. А раньше из-за свиста ремня, из-за визга не было никаких звуков других вообще слыхать. То есть вот что дает ремень. Позволяет услышать работу двигателя, как она есть. Давайте подождем еще минут 10 и послушаем снова, будут ли эти звуки, или, может быть, какие-то другие, или эти виды изменятся. Ленинский проспект получает свой респект, но не за то, что есть, а за то, что раньше было. И вот прошло уже где-то, может, минут 15-20, наверное. Никакого цоканья нету. Мотор работает. Холостые держатся, все нормально. В общем, я думаю, что это, скорее всего, так и были гидрокомпенсаторы, которые стучат на холодную. Может быть, там что-то подзакисло, какой-нибудь гудрон образовался. А свежее масло не успевает его еще вымыть. А поскольку новый ремень поставили, это все стало слышно. Но на горячую все работает фу-фу-фу. И какой мой такой вывод в данном случае? И вывод и рекомендация самому себе. Почаще и подольше, чтобы работал двигатель, заводить его, включать, крутить, чтобы там все вымывалось с помощью нового масла 5В30, свеженькое, оригинальное, джемовское. И тогда эта проблема сама собой должна уйти, по большому счету. Если не будет, поскольку видите, да, на горячую тут ничего не стучит. Значит, это просто дело такое временное. Все, вот такая вот история. Ленинский проспект получает свой респект, но не за то, что есть, а за то, что раньше было. Ленинский проспект имеет свой респект, и все это от нас то, что память сохранила. Ленинский проспект получает свой респект, но не за то, что есть, а за то, что раньше было. Ленинский проспект имеет свой респект, и все это от нас то, что память сохранила. Ленинский проспект получает свой респект.